Сейчас в свете поступления партии ручного инструмента для сада хотелось бы обратить ваше внимание на работу секаторов и сучкорезов с краповым механизмом. Обратите внимание, что данная модель и подобные ей необходимо использовать следующим образом. Ветка размещается максимально близко к лезвию. Таким образом. Вы производите первый рез. Далее необходимо отпустить до щелчка, чтобы перескочил ролик. Делаете следующий рез. И снова отпускаете. Снова до щелчка. И финальный последний рез. Это было не круто, когда оно упало. Также данная модель способна перерезать тонкие ветки в один рез. Видно? Угу. В то время как ветку значительного диаметра с использованием храпового механизма. Пользуйтесь инструментом правильно, он прослужит вам долго.